tell you about Texas Radio and the Big B. Comes out of the Virginia swamps, cool and slow, with plenty of precision. The backbeat, narrow and hard to master. Some call it heavenly in its brilliance. Others mean a roof of the Western dream. I love the friends I have gathered together in this thin raft. We have constructed pyramids in honor of our escaping. This is the land of the Pharaoh guys. Попал в кусты. Иду по ним уже километра два. Значит, садиться еще успею. Осталось только выбраться. Тундра. День второй. Иду на озеро Каменное. По предварительным данным мне еще, наверное, километров 15. Градусы 10 градусов. Небольшой моросит. Сделал закладку продуктов на 5-7 километре по 5 килограмм. Предполагаю вернуться за ними завтра. Вокруг красота и никого. Ближайший населенный пункт находится, если его так можно назвать, конечно, в котором живут 200 человек, немцев, находится километров 40 отсюда. Тундра, день третий, погода отличная. Забрался на перевал. Такой красивый пейзаж здесь. Тундра, день четвертый. Решили переночевать в этой заброшенной избушке, вагончик. Так вот выглядит избушка изнутри. Здесь мы остановились. Погода распогодилась. Собираемся на рыбалку. Печку починить так и не удалось. Да, дымит внутрь. Нары разобрали. Не мы, конечно, и сожгли. Тут люди пишут надписи. Люди, не разбирайте избу. Наловили мушек для рыбалки. Наловили, да, мушек. Будем рыбу ловить. Градусов 10. Тепла. День четвертый. Спрятались под скалой. Подожди, а рыбу ловим. Жарили рыбку. Николаевич. Бушечка. Тундра, день пятый. 8:30. Еще впереди километров 10-12. Планируем идти до... прийти к избушке к часу, к двум. Ночь белая, поэтому нормально. Эй, как рюкзак? Тяжелый? Ты не снимайся, сейчас тебе отдам. Ты в струю в виде, Иван, в эту. Где водопад? Веди прямо в водопад. Забросил Иван. Первый раз невод. Не поймал рыбы. Тундра, день седьмой. Сплавляемся по каменной виске. Третья неделя. Вот тут оленеводы встретили. Thank you.
Тундра, день 22. Дошли до моря. Через эти болота. День 23. Мы пришли в Северный Ледовый океан. Все. Дошел. Beautiful friend, this is the end, my